я развлекаюсь после школы со своей любимой Мяу. Мяу-мяу. Так я ее зову. Она уже привыкла на этот зов, то есть, чтобы ее погладить. Она уже знает, что это зов. Мяу. Я ее потихоньку уже приучаю к этой штуковине. Эй. Также я могу делать вот так вот. Это как бы когтеточка, я ей так делаю, и обычно она отзывается, видите? Вот, она также очень любит эту когтеточку теперь, именно, что можно об нее почесаться и немного поскостить свои ноготки, но наверх она так и не залазит. Я тут ей немного корма насыпала. Вот, да, как бы она, кстати, очень хорошо вместилась. Вот, ой, прости, мы вот так вот идем, да, вот мой пуфик, и вот, собственно, ее когтеточка, это очень удобно, тут постоянно тень. Вот, да, как бы я вот так вот сажусь и вот так вот зову. И это на самом деле очень удобно, тем более я могу поставить сюда вот в уголок свой телефон просто и смотреть, а наверху у меня обычно вкусняшки. Вот по такому принципу тоже, когда мяу нету или она просто не хочет со мной быть, да? Также она, очень любит заходить вот сюда, вот, то есть за кровать, вот, да. Тут очень тепленько, и она обычно спит на этом пакетике, по крайней мере сегодня. У нее там также валяется бабочка, которую я ей сделала, но в итоге она с ней не играется. Да, выпустим ее. Также папа сегодня купит ей кошачью мяту, и мы посмотрим, как она на это будет реагировать. Подписывайся, чтобы не пропустить.